это было как в сказке. Мне деньги предложили, на мои реквизиты с износом заплатили. И вскоре я сидел один в разбитом автомобиле с мечтами о том, что может будет все как прежде. Но угасающая реальность мою остудила кровь. Нужно было просить направление на ремонт. В жизни так бывает, что страховые деньги перечисляют, только на ремонт не хватает, а виновник в Узбекистан улетает.